Dzień dobry. Będziemy grać w tą modyfikację. Wydaje mi się bardzo... Ty nie pochłosz. Ja tak, ale mi nie ulejszą. Mi chcieli rozwinąć tej targowlu. Ale człowiek i bestia. Modyfikacja, dowiedziałem się, że jest na... Przecież gniew ich bogów. Modyfikacja jest na 10 godzin. Czyli coś podobnego jak z życia złodzieja. Czego się bardzo cieszę. Czy na przykład o korsarzach ostatnia. Też dosyć przyjemna. Już czuję po prostu emanujący klimat tej modyfikacji. Jednakże... Troszeczkę jestem zawiedziony, że nie jesteśmy słabsi, że nie musimy tak rosnąć i tak dalej. Ale okej, no różne modyfikacje są różne, tak? Nie zamierzam się czepiać. Chciałbym po prostu iść troszkę polować. Mam nadzieję, że skurowania nikt mnie by tam nie uczył. Mam taką nadzieję. Pobiegajmy sobie trochę po tych chaszczach. Mógłbym ten dobry miecz zajebać i się siły więcej nauczyć. Jest jaszczur. Damy radę? Nie mamy życia za wiele. Nie mamy życia za dużo. Nie zrobiliśmy jeszcze żadnego zadania, tak właściwie. U was lepiej widać. No. Tam niczego nie. Tam są jakieś krypty. Możliwość jest taka, że są tam jakieś trupy. O kurwa. Przygoda się skończyła. Spróbujemy jakoś podejść, coś zabić. Kurwa, chciałem zombie jednego po prostu. Tylko tyle chciałem. Ten szkielet niepotrzebnie idzie za mną. Na nim mi nie zależy. Może być. Dobra, nie chcę mi się z nim walczyć. Kurwa, to by trwało 20 lat. Wracamy do wiochy.
20 lat bym go napierdzielał. Pierdolę. Pierdolę takie biznes. Nie damy rady za nic w świecie. Mimo, że jest tu rosyjski dubbing i to się wydaje, powiedzmy, ciekawe, to jednak, no uważam, że były też lepsze modyfikacje, jak na pierwszy rzut oka. No wiecie, nie powinien może też ocenić teraz. Widać, że tu będzie dużo walki. Moim zdaniem Życie Złodzieja był takim bardzo upośrodkowanym dodatkiem, bo tam nie było ani za dużo walki, ani za mowa. Daje nam się jakiś exp zdobywać, tylko wiecie, gdybym był od zera, to bym już bił poziom, bo bym miał 500 exp, no oczywiście bym też ich nie zabił. A tutaj, żeby bić poziom, to jednak no, troszkę trzeba się namachać tym mieczem. Duża jest ta osada, naprawdę. Więc może troszkę zająć, zanim ogarniemy tu wszystkich. To jest jakaś strażnica, posąg Inosa. Tu bogowie, tak? Pięćdziesiąt siły wymagane, czyli 10 siły muszę wzrosnąć. No różnią się troszkę obrażenia. O 10 plus 5 do specyfikacji. Tylko kto może mnie siły nauczyć? No wydaje się, że Kowal mógłby. Ty wybrał nie... Zgadzam się. Ja miał w виду zombie, skeletów. A, ty o tym. Но у нас есть магия, они... Да, раньше я жил в Ордее, ковал подковы, серпы, но учителя у меня... То есть ты не... Нет, я ковал для воина. Сам подумай, если воин пойдет в бой с куском стали в руках. Другое дело, если он вооружится... Расскажи... А что это? Я... Просто он... Моя жизнь — это мое дело, и таким проходимцем, как ты... Окей. Чи я мне силу не научу? Эй! Ты тоже мне ниц не научишь. Брюки руды росну. Не твои годы. Też spoko. No może nam sok z jagód zrobić. Jeśli będziemy mieli wystarczająco dużo, to chyba 7 trzeba było mieć. Mogę tu zamieszkać? Jagoda, jagoda. Ile jedna jagoda daje? 8. Bełty, esencje licznicze. Coś tu stało. Zaraz nas osądzą za zabójstwo. Bryłka rudy. Jeszcze jedna i możemy wykonać pierwsze zadanie. W
Serce lodowego golema. Kieł trolla, skóra warga. Kieł trolla, wow. Ja nie umiem odkrywać zamki odmyczki. Nie umiemy otwierać zamków. Kurwa, jeszcze jedno prawo doliny, ja pierdolę. Leśna jagoda, piekielnik, leśna jagoda, piekielnik. Wytrych. Po co nam wytrychy, skoro nie potrafimy otwierać zamków? Nasza postać od buta miała te wytrychy. Bryłka rudy. Czyli można już opieprzyć to. Można ponoć dołączyć do dwóch gildii. Będzie. Ze streszczenia moda to przeczytałem. Czy zamówienia. Dobra, idziemy do tego kowala młodego. Damy mu 3 bryłki i on się ucieszy. Ej, ty! Ej, ty! Umieniaj! O, rozmiarem z отцовский кулак. Nie pu... Dawaj, idź. Хорошо. Co za człowiek? Подожди минутку. Почему ты решил стать пиратом? Да все просто. Жить, черт побери, захотелось. По Харинису всюду бродят орки. Еще наемники тут и там с паладинами трутся. Надо было уходить, а как же, если не на корабле? И тебе нравится твоя новая жизнь? Да, она отличается от прежней только тем, что я теперь одет и у меня есть приличное оружие. Но, конечно, появились некоторые обязанности. С тех пор, как меня приняли, мы даже ни разу в море не выходили. Так что сладости грабежам... Ale ma pancerz pirata, a nie strój pirata, więc on już jest takim awansowanym. Что ты делал? Некоторое время я просто прятался. Потом мне удалось найти тайный ход в шахте. Я смог пройти... Я оказался в Харинисе. Разумеется, стража не пустила меня в город. Мол, оборванец, да еще и, наверное, преступник. Тогда я пошел к землевладельцу. Хотел на поле работать. Жизнь нач... Так этот старый пердун Онор не захотел меня при... Нанял себе банду наемников во главе с Ли и жил себе, как у Иноса в подштанниках. Все-таки мне повезло. Я нашел одного охотника. Гримбальдун. Он смог мне построить хижину в котловане. И я некоторые... Ко мне еще девка приходила, та, которую Гомес в замке держал. Не помню. Она сказала, что ей удалось попасть в город. Но я и решил еще раз... Правда, по пути я наткнулся на волосатых орков и пришлось сделать ноги. А потом все было просто. Меня нашли парни Грега. Сам он почему-то не захотел меня принимать. Сказал, что какой-то парень уже вступил в его команду. Прикончил ворона и смылся. Так что старый волк теперь осторожничает. Ага, а кровавый Артуа с радостью принял меня к себе. И вот я оказался здесь. Помнится, ты клялся никогда не убивать. Да, было такое время. Так что же из... Я понял, что без насилия в этом чертовом мире не выжить. Вот я, например, жил себе спокойно, не трогал... Если бы не одна пьянь в таверне, и дальше бы так жил. Ударил его, а он сразу и помер. Меня стражники скрутили, побили и пинками в направлении барьера повели. Если бы ты не убил того парня, то сейчас все было бы по-другому. Точно, я бы уже гнил в могиле. Я ведь не просто так решил его ударить. Бедняга на меня с ножом полез. Так что хоть последние пару лет были не сладкими. Это... No, ciężkie życia mają tu ludzie. Nie ma słodko-lukrowanego fałszu. Może tak powiem, bagienne ziele.
i zobaczyła naród, że prysła równowaga między ładem i chaosem. I zakrął i nosa, by ten odebrał człowiekowi swą boską moc. Ну так пойди и разведай чего-нибудь. С ума сошел, меня ж сожрут, как только я выйду. Да, король может гордиться. Знаешь что, оставь свой сарказм при себе, ладно? И так тошно. Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię. Dobra, Batras, sklej pizdę. Ty nie pochodzisz na zakalioną. Hehe, śmieszno. Ja i nie uprosił Inosa, żertwa królewskiej żażdy pomachać kołakom. Ten zostawił część swojej mocy na ziemi, aby pewnego dnia przywrócić ją. Rod denerwuje tym pierdoleniem. Почему? Он не в дубинку. Благословляю тебя во имя Ина. Да поможет он на... Расскажи. Инас, наш влад... Он учит нас... Мы не... Это не только от пердоления. Откуда ты? Я? О, я из очень живописного места по... Один. А ты не знаешь? Да, друг. А Инос в своей мудрости... Ничего ты не понимаешь. Я работал там. А как же так получилось? Как? Накрыли нас. Король решил... Кого за решетку, а кого в рек. Доку святла. И нищил все, что Инос... Ха, не только с виду, уверяю тебя. А кто? Сэр Раурус. Уезжал ну, тогда Адамус. Знаешь что? Я знаю, у нас тут мертвяки под боком, все такое. Но если будешь... Ани мрок. Он мечтал, что меня научит силы. Вот что наверняка тебе скажу. Однажды мне довелось своими братьями, это бы и пробовал они окружили его. Однакже без скутку. Ale że gwardia z tymi piratami normalnie tak bije piona. Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Inos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy. Ty kto? Меня зовут Лютер. Я крестьянин, как вскоре после того, как мы переехали на материк, и моих родителей убили. И хаос współistniały w harmonii. Да. Так ото повстало море. Я знаю. Правда? Расскажи мне о нем. А с мужа звали Феофил. В то время как все рудокопы горба, и вкус у него особый был. Читал все, что касается богов, разных тайн. О, как интересно. И где он теперь? Понятия не имею. С момента падения барьера... Так жаль. Я бы очень хотел... Люди. Не трать время на сожаление. Впрочем, мертвым я его... Хорошо бы. А свою милостью даже уеднакомо. Я мог бы поискать тебе что-нибудь почитать. Ты это серьезно? Але гнев Бельяра был так велик, что премежил он целую землю, чтобы сналечь бестие. Да, и я не прочь получить что-нибудь взамен. Я не работаю за спасибо. Я, у меня почти ничего нет. Хотя часть своей боской я все еще помню рецепты, и здесь вполне можно найти. Что ж, превосходно. Я так рад, так рад. Ищи быстрее, мне уже... Может, мне даже удастся собрать немного денег. Ziemię, by знаleźć człowieka. А gdy до него przemówił, ten я не знаю, торговец, который продал мне этот рис... А зачем тебе? Мне что так не вдохновляет творческого человека, как красивая женщина? Истинно. By mógł on naprawić szkody wyrządzone przez Beliara. Dobra, księgi mamy. Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną falę, która zmyła ją z powierzchni ziemi. Już nie mogę. Ale wraz z nią odeszły także drzewa. Ja niepomiernie rad twoim wopr. Klientów u mnie mało, поэтому тебе сын. Но за них придется заплатить. Если... Nie musisz o to pytać. I rzekł wreszcie do swych braci. Nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi. No słabo, jeśli chodzi o towar.
i pozostanie taką. Nic się w tej sprawie nie zmieni. Okej, z tobą gadałem. Lepiej. Z większością już prawie pogadałem. Nie zaprzestań. Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz? Это кольцо торговцев гильдии Аракуша. Какое-то время я был членом этой гильдии, но с началом войны меня... моя прибыль была небольшой по сравнению с такими акулами торговли, как Фернандо и Гербранд. Некоторые проблемы сами... Фернандо и Гербранд. Чискринис. Откуда ты? Из Хариниса. А когда этот мерзавец Хакон оклеветал меня, но дела шли плохо. Пришлось торговать в деревушке под названием... А большинство тамошних жителей — крестьяне, поэтому них... Когда началась вторая война против орков, мы хорошо им заплатили, чтобы они увезли... Только руки не... Ну, добра, только я мстила хотел уменьшить. Там какие-то строя. Мое здание уже знаешь. Ян. Ale są tu postacie, które były wcześniej. Хороший. Когда я торговал на просторах королевства Миртаны, жены всех знатных мужей покупали одежду именно у меня. Господин Ян, а у вас есть ли... Я был лучшим. Пропади пропадом эта война, и да будет проклят раба. Это все, что я успел захватить с собой во время побега из Миртаны. Платье из тончайшего шелка. Шляпы, украшенные перьями гарпий, обувь из кожи снеппера. Прибыль от этой одежды превратила бы последнего нищего в настоящего короля. Но теперь уже все это утрачено. Лепей этого не робить. Пока... Треба уважать, что се кому муви. Кто ти то поведял? Пассе можно купить. Некоторые проблемы сами се розв'язую. Эй, ты! Эй, ты! Как? Что? Я... Чего? Да. Как? Тварь. Да. А? Ты... Да. Что? Да. Ай! Ты... Да. Да. А, это... O co chodzi z wami? Друг мой, не трать силы на Кельт, он все равно не понимает тебя. Почему? Я не знаю, он всегда таким был, сколько... Зачем тогда ты... Он помогает мне делать тату, да и эскизы он рисует. Кельт вообще славный малый. Он иногда приходит в себя и рассказывает интересные вещи, но говорит он только со мной. Чем ты... Я? О, моя работа чертовски. Что? Делаю татуировки. Многие воины, пираты и дворяне хотят выглядеть устрашающе, и я делаю им подобающие тату. А ты можешь... Безусловно. Здесь очень мало клиентов, только выбор у меня маленький. Многие эскизы моих рисунков... И тату обойдется тебе в 60 золотых. Это очень низко. У меня сохранилось 7 эскизов. Я повесил... Нет, друг мой. Изучение... Да из чего я должен делиться своим... Okej. Moja reakcja była taka sama. Jego sługą. To przecież oczywiste. Dobra, nieważne. Moja reakcja była taka sama. No cóż, z większością pogadaliśmy. Sok. Mogę zrobić to zadanie z sokiem, o ile to jest zadanie. Вот. Отлично, очень спелая. Вот. Задание выполнено. Я бы на сок с того. Просто очень сладкий. Добрze, kolejne zadanie poszukiwania myśliwego. Okej. Okej. Tylko nadal nie wiem, co bardzo mam robić. Wiem, że mam poszukiwać tego czarnego maga i to tyle. Nie wiem, kto mi nam może nauczyć siły.
Nie bardzo wiem dużo rzeczy. No ale jeszcze nie z wszystkimi porozmawialiśmy. Ten wygląda na... Ej! Ktoś... Milko zrobił. Możesz... On podeszewiał, кстати. Ну... Это чистый спирт. Не нравится, не нюхай. Зато ты, похоже, хоро... Шутишь? У меня даже винокурня своя была. Как бы было да. Мало проблемов. Нравится? Ну, название это для... Нового. Каждый день я просыпался от с того, что мой... Попутов. Ром. О, мой ром продавался лучше, чем отстойное пойло вина. Поэтому... Но у этого засранца... Однажды ко мне пришли... Говорят, мол... Потом ещё... Добра, заебись, пьердолишь глупота. Как... Когда сидишь в окружении... Кажется, что... А когда на следующее утро просыпаешься с кандалами на руках, весь из... начинаешь понимать, что госпожа удача повернулась... Повинен быть мудрейше. Чему доведую еще о том допиро терас? Ты ешь пиратом? Как? Когда-то я жил в Ордее. Потом по приказу мелкого аристократа меня с сестрой и еще пару семей хотели отправить... По пути на наше судно напали пираты и русалки. Стражников они перебили, а нас оставили в живых. Признаться, это... Потом мы договорились с Кровавой Рукой, что он высадит нас на скрытом горами берегу острова Харинис. Он сдержал слово, и мы ему за это... Всю дорогу в Харинис кокоп на судне был я, и старику очень понравились мои блюда. Он предложил мне остаться. Откровенно говоря, я тогда первый и последний раз увидел пирата, который не... Это мне в нем больше... Где ты? Мои родители жили при дворе короля. Мама 6 лет учила меня готовить. Потом, когда родители убили в ходе какой-то политической интрижки, меня отправили в Ордею, к моей старшей сестре. Там я готовил для всей деревни. А потом Артуа принял меня в... Так что я всю свою Кука. Жизнь... Как? Сначала очень непривычно. Первую неделю я, наверное, выплёвывал все свои внутренности в море. А потом я привык. Это покачивание очень... Люди гадают о том и о тамтым. То przecież nic нового. Был в штоке. Вау, не ма кебаба замес ноги. Ты бы ещё спросил, когда я с бабой переспал впервые. Это личный вопрос, я не собираюсь его обсуждать. Мое здание уже знаешь. Макабаба. Как где? Будто сам не видишь. Нужно все время быть готовым принять. Еще и... Ладно. Треба уважать. Добра. Дики за гунание.